Здравствуйте, мои любимые, мои хорошие. Тере-тере мукаллит. Погода нечто потрясающее. Очень-очень потеплело. И вот нашла я такой, называется у нас это пикник-кутек, продаются. Одеяло для пикника. Сейчас мы с вами его распакуем. И как в детстве меня мама, уложим здесь на травку. Здесь можно на пузе лежать, читать, играть. Ну, для пикника. А ей надо плед. вот такое одеяло для пикника. Пикнику-мат. Ну, мат для пикника. Вот, оно на липучке. Здесь оно превращается в сумочку. Его можно брать с собой на пикник, использовать его в качестве всего, чего хотите. Вот, и оно на подкладке. То есть никто вас не укусит за попу. На обратной стороне у него вот такое покрытие. Оно такое немножко толстенькое. Видите, черное. То есть не намокнет ничего. А с этой стороны оно красное. Как флис такой мягкий. И вот сюда-то ставятся корзинки для пикника. Садятся все и проводят время. А мы сейчас сюда Кристину положим с ее планшетом. Можно подушечку. О, вот так вот. И подушечки. И, в общем, вот здесь можно так отдыхать. Ну, отлично, да? Ой. У дома позагорали. Теперь пора и на Чудское полюбоваться. В Мостове вода теплая. А здесь вот дама говорит, встретили девушку-даму, что вода холодная настолько, что сводит ноги. Как так? Здесь на побережье. Уже тут там готовы заготовки для кострищ. Скоро Янов день. И по традиции на побережьях будут жечь костры. Пойдемте пробовать воду, что ли. Опять следы копыт. Я уже не удивляюсь. И такие свеженькие. То есть пока мы с вами пьем кофе на веранде, здесь прогуливается парочка лошадей. Ой, представляете себе, да, верховая езда по берегу с видом вот на озеро. Ой. Ну что, пробуем воду. Ой, да, как-то очень все красиво. Очень красиво. Кристина очень аккуратненько. А в Мустве вода теплая была. Какая гладь, какая тишь. Людей почти нет. Да, да, желтенькая, это пыльца с деревьев. Сосны пускают пыльцу. Здесь вот на берегу, нас совсем около воды, так хорошо ветерок. А подальше в кустах комары едят, слепни уже проснулись. И очень жарко. А здесь хорошо. Вот Кристина все бродит, а никак не шмякнется в воду. Холодная. Тучи начинают идти, грозы обещают. Грозовые облака, дождевые. Полнеба прямо так перечеркнули, красиво идут. Валяемся на пляже, отдыхаем, ничего не делаем.
належались, назагорались. Жарко. Знаете, хорошо будет, если загораешь, то купаться. А когда жарко и ледяная вода, то это не очень хорошо. Красиво, хорошо. Но знаете, комары и слепни, ну вот, портят все. Летает вокруг. Еще прилетала божья коровка. И вот опять слепень кружит. От него бы, знаете, в водичку, плюх, да. Нет, пыталась, привыкала, ходила и я, и Кристина. Лед, просто лед. Мне кажется, может, эти все комары и слепни, они перед дождем, потому что сзади меня тучи, гроза, дождь должен быть. Может быть, из-за этого они кружат. Еще посидели, волночки стали подниматься. Обещают грозу буквально уже после обеда. И как-то, вы знаете, потеплела вода. Прям вот сильно. Раз и потеплело. Вот здесь какое-то озеро прям волшебное. Кристина уже надумывает насчет того, чтобы окунуться. В общем, дождь собирается. Дождь собирается. Пришли с озера. И много времени я провела за тем, что разговаривала с печником, с каминщиком. Каминщик нас обрадовал. Обрадовал тем, что камины пришли, но не наш. Наш камин, мои хорошие, не пришел. И ничего у нас с вами нет, и ничего мы с вами строить не будем. Сейчас не будем. Все ужасно. Уходила большая машина, фура. Обещали в течение недели переслать товар. Он пришел. И не звонит печник, и не звонит. И я ему сама позвонила. Он туда звонил, связывался с этими фирмами. И сказали, что наш не пришел. Ужасно расстроилась. Все планы, сами понимаете, летят кое-куда. Не буду называть куда. И следующая поставка будет через месяц. Даже больше. Даже больше, там получается почти 1,5 месяца. И абсолютно никакой нет гарантии, что наша модель, наш вот этот номер, придет с той партии так же, как она не пришла с этим. Это не очень стандартная модель. И она не так, не закупается просто, ну, на склад, как бы, магазинов и так далее. Вот. Разговаривала потом с мужем сейчас еще долго. Очень расстроились мы, конечно. И он поехал в этот магазин, где мы с вами первый раз щупали и смотрели эти камины. И там ему пришлось этот камин, как сказать, заказать вот так официально. Потому что, видимо, печник заказывал его, ну, не на бумаге, а так, что, ну, привезите то, все там, что на складе. А это не та модель, которая вот будет просто так лежать на складе. И что объяснили там в магазине? Что будет завод изготавливать эту модель, которая нравится нам, в течение вот этого месяца, плюс еще неделя доставки. В общем, это вообще следующий месяц, даже конец. Это вообще ужасно. Мало того, это еще не просто так, это еще не все. Всего завод сделает 6 таких каминов, 6 таких моделей. И что вы думали? 3 из них уже проданы. Они еще даже, как говорится, не начали делать. И когда они там через месяц только начнут делать, а 3 из них уже продали. И тогда, мне комары идут. И тогда муж бегом в этот магазин делать официальный заказ. Комары заедать не могу. На нашу именно модель сделал заказ, сделал предоплату очень серьезно. Вот, более 50%. Камин очень не дешевый, как бы. И, в общем, этот заказ приняли. И слава богу, что мы, так сказать, очухались быстро.
не ждали больше никаких складов, каминчиков и так далее. Что заказали, заплатили. И теперь через месяц больше. В общем, его только сделают. Представляете, плюс доставка. Но через месяц сделают, и еще плюс неделя доставка. Сделают 6 штук, и мы, получается, 4-й, кто его уже купили, заплатили, а его еще и делать не начали. И еще когда начнут. В общем, вот такая ситуация. Расстройство, конечно, нам придется жить в этом бараке. Я понимаю, что вы говорите, что дача хорошая, все. Но в большой комнате в камине сейчас и жуть жуткая. И я думала, что мы это закончим быстро. Нет. Вот такие грустные новости. Так скажем, прямо разочарование у меня. Ну, что делать? Придется нам с вами ждать. Ждать еще месяц с лишним. И только тогда у нас начнется стройка. Сергей не может ничего делать, пока не встанет камин. Он должен сейчас заработать, там все это тестировать и так далее. Все. То есть будем жить с вами в этом хаосе еще достаточно много времени. Вот такие у нас новости. Грустные новости. Грустные новости, что долго ждать, а с другой стороны, сегодня муж быстро за 10 минут вот это все сделал, что мы, по сути, должны были сделать давно. Ну вот, как-то получается так. Вот, на такой грустной ноте пожаловалась. Пожалуйста. На этой грустной ноте прощаюсь с вами. Подписывайтесь, пожалуйста, на канал, ставьте лайки, не забывайте. Вам же не сложно, мне приятно. Всего вам хорошего, чтобы у вас не было разочарований, чтобы у вас было хорошее, теплое лето, прекрасное настроение. Ну и, конечно, солнышко в душе. И до завтра. Пока-пока.